Народ, всем привет. В общем, предыстория такая. Когда крутишь, получается, руль либо влево, либо вправо, появляется такой характерный скрип, стук. Ну, скрип в основном. И такое чувство, что в рулевой тяге что-то, либо в самой балке рулевой что-то сломалось. Ну, я все обшарил, весь интернет перелазил. В общем, скорее всего, причину нашел такую, что вот здесь внутри стоит гидроподшипник. Стоит такой вот подшипник внутри. Сейчас попробую их поменять. Если скрип пройдет, то значит дело было в них. Но если не пройдет, значит будем искать дальше. В принципе, все видео, как снимается стойка передняя, я показывать не буду. В интернете этого видео навалом. Просто покажу, что с этими подшипниками и правильно ли я нашел причину, либо нет. Там будет в общем видео. Ну все. Всем спасибо, всем пока.